Ну вот вчера стреляли по медику у нас. Вот у нас медик тут. Стреляли в его сторону. ССВД. Потом с калаша вперед. Попали, задели фару. Ну, потом, понятное дело, в водительскую сторону начали. То же самое, видите, прошло через зеркало и вошло туда. Видим, что это не калаш, а что получше, чем калаш. Попали также в колеса. Она имеет свойство и плавать. И по любой дороге легко переносит все. Ездит хорошо, грубо говоря. Людей очень много может перевести, спасти. Так же самое мы спасали десантуру. Она имеет свойство пускать здесь у нас на посту. Имеет свойство спускать дым. И при этом, да, дымовая завеса, и десантура становится под бок. И так само мы десанта выводим из горячих точек.